АКПП 630, автомобиль «ШЕВРОЛЕ КРУЗ». Значит, машина пришла, заявление клиента, владельца, что она дергается 1.2. При диагностике и при дорожном тесте, при прогреве дергалась 2.3, 3.2 на самом деле. Ранее ее делали, меняли насос. Но насос очень уставший, уже источник металлической пыли, который будет в соленоиде, пойдет под замену. Далее будут меняться фрикционы. 3-5 реверс у нас идет подогрев. Сталь темнеть. 4-5-6 тонн. Барабан 3-5 реверс, скорее всего, менялся. Дюжа он хорошо выглядит. А это будет ремонтная проставка. Пружинный диск модифицированный, так сказать, поставлен. Все втулки уставшие, разбитые, будут перепрессованы. Резинные поршня включения пойдут под замену, потому что пробег соленоида электромагнитных волнах включения пойдет под замену комплекта. Обслужен будет гидравлический блок управления. Отремонтирован будет гидротрансформатор. Залито новое масло и все поедет.